Вот, меня замучил кашель, заболело горло, и из-за горла припухла десна. Муж сходил, купил мне вот от кашля. Это 450 рублей, по-моему, стоит. Это попроще амброксол, тоже от кашля. Вот. Купил спрей от горла. Не знаю, сколько точно он стоит, этот спрей. Вот. Громидин. И Адюсин. 520 рублей, по-моему, стоит. Для полости рта. Тоже спрей. В общем, вчера он мне купил от желудка 400 рублей тоже таблетки. Не знаю, как она делает. Сейчас посмотрим. Вставляется туда. В общем, почти 2000. Он сказал, я боюсь уже в аптеку ходить. Потому что 5 улетает за неделю на таблетки. Вот такие цены сейчас в аптеках. Вот так вот.